Напиши да, о, центр э, социальной адаптации для взрослых детей. Это уже наш второй проект, наш второй центр. Первый открыт на телевизионной, 2. И там у нас сейчас остались малыши в возрасте от года и 10, самому маленькому и до 6. Цель этого центра ⁇ это максимально э, приблизить детей. А к социуму. То есть многие мне задают вопрос, инклюзия это очень хорошо, а смысл закрытых центров? Я объясню, потому что инклюзия у нас достаточно недоработана в стране. То есть очень много есть еще недостатков. И не все дети все-таки могут пойти в инклюзию, как заявляет законодательство Украины. Здесь мы максимально создали все условия для того, чтобы дети ходили как в школу, так и обучались самым нужным их в жизни навыкам. То есть это и ванная комната, и кухня, где они будут самостоятельно учиться готовить, и комната отдыха, где они также должны учиться проводить свободное время. Потому что они также не умеют играть, смотреть телевизор, то есть они тоже этому должны обучаться. Комната мастерская, где мы хотим обучить их каким-то навыкам, возможно, первоначальным профориентированным. Ну и спортивный зал – это уникальная комната, которая готовилась несколькими разными проектами Уже есть в штате чемпион Европы по гребле. Он также является папой параллельно ребенка с аутизмом. И мы планируем потихонечку здесь уже начинать на этих тренажерах, потому что они подобраны специально для начала подготовки к этой команде. И в процессе, может это звучит, конечно, немножко сейчас нереально, но я очень хочу, чтобы у нас получилось создать эту команду. У нас в обоих центрах, в обеих центрах, извините, около 50 человек. То есть Вообще планируем здесь до 40 детей. Пока принять не можем, потому что ну, тяжело адаптировать их. В классе планируем по 10 человек. В, в области 282 ребенка. И как бы, я надеюсь, что мы станем стартом для того, чтобы все-таки на статистику и родители, и государство, и медицинское учреждение, да, Минздрав, и э, освита обратили внимание. А Лера? Тетя Лена Лера Тетя Леха Правильно А тебя как зовут? Как тебя зовут? Скажи Как тебя зовут? У нас единственный Центр и единственная возможность, где принимают наших детей, где обучают наших детей, где э, нас любят, потому что все от нас отказаны, никто с нами не хочет особо дружить, никакие заведения. Я думаю, что любой маме аутиста узнать, что где-то ждут ее ребенка, что где-то им будут заниматься, удобно все, удобно ездить в любой конец города. Мы пытаемся помогать и Лидии, и центру по мере своих сил обеспечиваем проектную поддержку, проводим тендеры, выбираем правильных строителей, пытаемся их контролировать. Ну, в общем, чем можем, но если есть возможность помочь человеку, по-моему, надо это делать. Мы поняли, что это настолько важный для города проект, который сто процентов не может не оставить. Равнодушно ни одного жителя Днепропетровска. Когда мы собрали 100 тысяч, мы вздохнули, думаем, ну все, класс, больше ничего уже не нужно. Как тут Лидия говорит, а, а вы знаете, что из-за того, что произошло с долларом, на 100 тысяч мы можем только провести ремонт, а мебель мы уже не купим на эти деньги, надо еще на 100 тысяч. Люди в нашем городе они потрясающие, они сделали этот центр, без них не было бы ничего, а мы просто дали, создали какую-то удобную для них площадку. 先生。